Здравствуйте, меня зовут Сергей Ли, и в этом видео мы разберемся, в чем разница между храпом и апноэ. Начнем с терминов. Храпом считается низкочастотный звук, который образуется при вибрации мягких структур глотки. То есть получается, чтобы установить диагноз храп, достаточно записать всего лишь звук. Кажется, что может быть проще? Взял диктофон и записал. Но не все так просто. В медицине есть понятие дифференциальной диагностики. То есть прежде чем установить окончательный диагноз, врач должен сравнить два схожих между собой заболевания и выявить отличия между ними. И храп нужно четко отличать от апноэ. Так что такое апноэ? Апноэ – это остановка дыхания во сне более чем на 10 секунд. У взрослого человека в норме может быть не более 5 таких остановок дыхания. Если их больше 5, то это уже считается заболеванием. Что такое 5 остановок в час? Допустим, вы спите 8 часов. 8 умножаем на 5, получается 40. Если за 8-часовой сон у вас менее 40 остановок дыхания, то это норма. А вот если больше, то это уже обструктивное апноэ сна. Проблема в том, что апноэ часто сопровождается храпом. И вы можете свято верить, что ваш храп – это только звук, без остановок дыхания. Но без ложной диагностики этого не понять. И это очень важно – установить диагноз. Если у вас действительно неосложненный храп, то есть без остановок дыхания во сне, врач вам предложит одни методы лечения. А если есть апноэ, очень серьезное заболевание, то методы лечения могут быть другими. Лечить храп методами лечения апноэ может быть чрезмерным. Например, СИПАП-терапия для храпуна без остановок дыхания во сне будет очень некомфортным вариантом. СИПАП-терапия – это когда на лицо надевается маска и специальный аппарат помогает дышать во время сна. В то же время лечить апноэ методами лечения храпа может быть опасно. Есть уже достаточно случаев, когда человек, обратившийся к лор-врачу для проведения операции, погибал. При наличии остановок дыхания во сне и с возникающими после операции отеком человек просто задыхался. Поэтому никакое лечение не может быть начато без диагностики. Несмотря на то, что храп и апноэ часто встречаются вместе, наличие одного не означает наличие второго. Очень часто человек действительно храпит, и у него нет никаких остановок дыхания. Но и апноэ может быть без храпа или с минимальным его количеством. Такое иногда бывает у тех, кому уже подрезали мягкое небо. Теперь у них нечему болтаться и вибрировать, издавая звук, но остановки дыхания продолжают случаться из-за спадения стенок глотки ниже, на уровне языка. Если вам предлагают лечение без предварительной диагностики, задумайтесь, стоит ли доверять свое здоровье такому специалисту. Ну а про самолечение тут вообще сказать нечего, на рынке сейчас столько ерунды, и как ни странно, это покупают. Подписывайтесь на мой канал, и вы узнаете все о храпе.